Смотри, сколько стоит построить угловой камин в 2024 году. Значит, расходные материалы. Кирпич КС керамик кварц по цене 109 рублей за штуку, 500 штук. Кирпич рамотный Ша-8 по 110 рублей за штуку, 140 штук. Печная смесь для керамического кирпича 12 мешков по 620 рублей. Мертель шамотный для шамотного кирпича 2 мешка по цене 1450 рублей. Одна задвижка дымохода стоимостью 3820 рублей. Дополнительные расходы. Доставка материалов, манипулятора. Фундамент, если нет. Труба из кирпича или сэндвич. Проходка потолка, плотницкие работы. Раскрытие крыши, заделка вокруг трубы и установка зонтика. Противопожарные работы. Стоимость работ печника по настоящему договору с гарантией 50-60 тысяч рублей. Это без учета трубы, фундамента и плотницких работ.